Минуты, длинные и предлинные, со взмахом маятника рушится. Театр пуст, и капельдинерами уже в фойе плафоны тушатся. И лишь одна актриса старая, такая старая, без грима, совсем одна сидит усталая, совсем одна смотрит мимо. И все ты сейчас постылая, и не нужны сейчас пророчества, а рядом зеркало пустынное, огромное, как одиночество. А рядом занавес помятая, и на стекле дожди накрой, и с каждым мигом все понятнее, что вот опять не вышла роль. Но только нет, не надо жалости, неверный жест, фальшивый стих порой критикой прощается, но сам себя ты не простишь.